привет! Привет! И сегодня мы снимаем уже какую? Пятую часть? Шестую. Шестую часть Back to School. В этом видео мы вам расскажем про труд и также дадим советы, в общем, все как обычно. Давайте начнем. Ну сейчас, пожалуй, Ариша. Труд у меня хранится вот в такой папке. Рассказывай про она, конечно, старенькая, по невидному Здесь дырка. Здесь как будто бы ее расстреливаем. И хочу сказать то, что э, то, что мы показываем, это как многие думают, то, что это не реклама фирмы или еще что-то. Да, и еще все всем тем прошлым видео и в будущем. Хочу вам сказать то, что мы не хвастаемся, ни в коем случае мы просто показываем, даем советы, которые, например, помогли нам или помогут вам. Да. Так, э, не буду отмывать свою факт, потому что здесь все видно, она сильно полупрозрачная. У меня немного другие правила, ну как и другие правила. Если у Ориш, они там лепят то ж, э, сделать аппликации. Да, из картона. То я уже как бы... Последствующее поколение. Да. Вот. И мы сейчас будем учиться готовить рыбу, мясо и так далее. Ну, то есть, в принципе... Я бы что со школы у меня там блины, мясо, рыба. Нам нужна папка. Ну, просто обычно, чтобы туда положить большую тетрадь. И, например, швейный набор. Я купила в этом году вот такую папку. Как вы видите то что она зелененькая я люблю зеленый цвет один из самых любимых моих цветов и есть две божьих коровки это мы да это папка от бичлингу Боч... Бачлингу, если я правильно называю где в общем сейчас я покажу вот да по-моему бичлинга так называется и она обычная папка ну то есть на на резинке. Я покажу пластилин. Я купила вот такой пластилин от Эриф Краунс Здесь изображена черепашка, рыбки, медузки, в общем, морское дно. Здесь очень цветов, но потому что нам сильно много не надо. Я куда-то исчезла. Угу. Вот. Эти, ну, вот покажу один кусочек снимки. Каждый кусочек здесь получается обернут в фольгу специальную такую, как это называется, не фольга, а упаковка. Ну да, вот. пакетик. Здесь есть синий, который он только что показывал. Ну, не так... Нет, нет, они разрушатся. Зеленый, я быстренько. Бордовый. Белый. Ну, Черный это, пожалуй. Желтый. Меня... Э, Черный, да. Красный и коричневый. Да. Это даже красный алый. и коричневый, да. В этом комплекте идет стек. Я одна не понимаю, почему почти что у всех последних иносинстек. Хотя, кроме двух, которые... Нет, кроме одного, которое я скоро покажу. Намек, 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 намек. на него на ней, на ней, на ней, на ней, как последняя еще будет одна вещичка но это уже будет следующий да ну не следующий может быть ну да, После... да. короче будет короче будет да. я приобрела себе вот такую папку на самом деле мы вот именно такие папки проводим. почему папки тетрадки у нас они должны быть где-то вот такие но я честно не хочу таскать в школу тяжесть здесь если вот. видно вам то такие вот как волны, да вот такие вот и купила себе такую бабку, мне кажется этого не хватит тетрадку да, да сейчас и она на кольцах, на пружинке на таком вот поэтому я думаю я довольна теперь что ты показываешь не пока пока я пока канцелярия тут подряду сейчас пробежимся по картонной бумаги, в общем да ну, в общем, да. Бумага. Ты и... сказала по картонной бумаге. По картону и бумаге. Ага. Бумага, я в нее влюбилась сразу. <соценно> <соценно> Ту -ту -там! Смотрите, это с и из ВК. Да, прикольно. Ту -ту -ту. Она обычная, да, да я да, так да, понимаю. Ну, не яркая вообще. То есть... Ну, обычная. Да. Самое главное, это обложечка. Да. Потом, когда бумага закончится, можно вырезать. А сзади здесь есть милый дракон. Ой, дракон. Смайл. Смайл. И картон. И сумок уже. Вот такой вот картон с косточками. Здесь цветной картон. 8 листов, 8 листов, 8 листов, формата 4. Я здесь подбавила еще 400. Сейчас я вам покажу, какие. ничего не подбавляла. Вот нет, на самом деле я подбавила три цвета. Та -та -та Потому что у меня еще остались. Это черный, зеленый, светло-зеленый и эм, такой серебристый. Да. Цвет. Ну что, в принципе, все. Наверное. Дорогие друзья, на этом наше видео подошло к концу. Уже а, совсем. Да, у нас еще будет пару советов. Советики, советики, советики. Можно я, можно я? Можно. Я, как бы, у, у нас что, Леной? Не показывай рекламу. Это не реклама у нас был раздвижной стол, который там выдвигаешь ящик, там уже все карандаши. Но почему-то они настолько были в ужасном состоянии. Я решила для нее ну, как приобрести, сделать коробку, но коробка была сильно большая, и в ней было неудобно. И мы купили продукцию данную, которая уже показывается, попкорн, кстати, в фикс Не рекламируй. Вот. И я решила его эту, вот эту, эту обклеить разными вырезками и получилось вот так вот и там хранятся карандаши вот смотрите вот так вот у меня получилось да это очень круто и здесь у нас крышечка и здесь все карандаши вот которые нужны и вот такую коробочку мне кажется будет прикольно э, ставить на стол и это будет очень оригинально вот и все. Кстати, когда, если вам, например, в зависимости от сезона, то можно купить какой-нибудь журнал с, ну, например, снежинками, если это Новый год, и обклеить новогоднюю атмосферу, да? Ну, то есть это, тогда он даже не будет так обидно Нет. Нет, Поэтому... Всегда храните свой труд в папках, потому что они очень важны. По крайней мере, я, когда, например, маленькую тетарку вырезала, у меня бумага, если я не буду не ходить в, папке, то она у меня вся разлится по э, по Да. Вот даже смотрите, старый картон вот здесь, который да. еще не совсем закончился, да, это понятно. Нет, Окей. Вот в этом картоне у меня лежат некоторые подделки, еще бумага, которая не целая, а уже вырезана. То есть я экономлю. Вот за это мы поставили 5, а мне в садике то лучше получалось. Это что? Это картинка с клубничкой. Его отрывали типа, бумагу, клеили.